Сколько людей болеет в республике Саха? Какая статистика у нас в регионе? У нас общее количество больных, состоящих на диспансерном учете по глаукоме, 11 805. Из них абсолютно слепых инвалидов по зрению 253 человека. Мгм. Ну, основная проблема выявления глаукомы – это, по-моему, по полю зрения, да, Евгения Да, Александровна? определяем, определяется глаукома в повышенном давлении. Первые две стадии проходят без симптомов, пациенты не знают, что у них заболевание, обращаются к нам поздно, на третьей стадии, на четвертой стадии, когда уже страдает поле зрения. Мгм. А по нормативу поля зрения это сколько должно быть? Ну, там как такового норматива нет, но мы проверяем по специальному прибору, называется дуга Ферстера. Мгм. Вводим определенно, человек фиксирует взгляд в центре, смотрит на точку, и мы проверяем боковое зрение. С боков Мгм. человек должен видеть 90 градусов, а с Мгм. носовой стороны по 60. Мгм. Хорошо. Внутриглазное давление обычно мы не знаем же, да? А вот по нормативу тоже скажем, сколько должно быть? Или это все индивидуально? Внутриглазное давление – это сугубо индивидуальные показатели. Внутриглазное давление зависит от стадии заболевания. В начальных стадиях давление нормальных значений – это от 16 до 24 миллиметров ртутного столба. Для Мгм. более продвинутых стадий, то есть далеко зашедшие, когда человек уже страдает, когда зрение низкое, там давление в нормальных значениях ниже 20 должно быть. Мгм. Бывает ли глаукома без повышенного глазного давления? Бывает ли такое? Да, бывает. Это состояние называется псевдонормальная глаукома, когда давление глаза вроде бы нормальное, то есть Мгм. 20 там и ниже 20, но заболевание у человека выявляется и прогрессирует. Мгм. Вот еще многие не знают, как первые признаки глаукомы. А, какие симптомы тут проявляются при первых признаках Первые глаукомы? признаки – это периодически может затуманиваться зрение. Мгм. А, Могут появляться радужные круги при взгляде на источник света. Может быть исчезновение четкости контуров рассматриваемых предметов. Мгм. Может появиться как сетка перед глазом. Поэтому каждый пациент, ну или вообще каждый человек должен периодически проверять свое зрение по одному глазу. Допустим, когда человек смотрит двумя глазами, изменения дефектов полей зрения нельзя заметить. А если посмотреть по одному глазу, допустим, вот один закрыли и смотрим одним, да, то Мгм. начинают замечать, что есть изменения в поле зрения. Мгм. Ага. А вот еще мы не знаем, вот, например, вот курение, там алкоголизм, все это вредные факторы, влияющие на появление глаукомы. Есть такие факторы? А, Что вызывает заболевание Мгм. глаукому, на Мгм. сегодняшний день во всем мире никто сказать не может. Но Мгм. есть вот определенные факторы, такие как курение, употребление или злоупотребление алкоголем. Это как фактор риска развития болезни. К таким факторам еще относят возраст. Мгм. Заболевание развивается у людей старше 40 лет, Мгм. наследственная предрасположенность. Допустим, если у кровных родственников, братьев, сестер есть заболевание глаукома, то есть такой фактор, что и у вас может обнаружиться. Также к факторам риска относят близорукость или дальнозоркость. Это Мгм. свыше 4 диоптрий, допустим, -6, это может быть как фактор риска. А, Еще к факторам риска можно отнести заболевание сахарный диабет.
у пациентов, страдающих сахарным диабетом, глаукома может выявляться в более частом как бы случаях. Или перенесенные какие-то глазные болезни, такие как острый увеит, это воспаление сосудистой оболочки глаза, или отслойка сетчатки, или тромбоз сетчатки, либо травмы или другие какие-то операции на глазах. А я могу избежать тогда глаукомы, если у меня наследственность, и если я сделаю коррекцию зрения, то я смогу избежать? Нет, коррекция зрения, она от заболевания близорукость не избавляет. Она только, вы при помощи коррекции только снимаете очки, а сам глаз как был близорукий, так и остается. То есть у вас выявляется как бы два фактора. Первый – это наследственность, а второй – близорукость. То есть вам надо обследоваться на глаукому. Ага. И еще следующий вопрос, который очень много задают. Можно ли предотвратить глаукому? К сожалению, такого лечения, да, или предупреждения, профилактики при глаукоме нет, так как мы не знаем причину, из-за чего появляется глаукома. Поэтому предупредить никак нельзя. Единственное, что человек может, вот имея факторы риска, пойти на обследование целенаправленно по глаукоме и обследоваться. Если глаукома выявляется на ранних стадиях, на первой, на второй, то прогнозы для зрения более благоприятные. А вот еще задают вот такой вопрос. Какие последствия этого заболевания могут меня ждать? Ну вот мы, например, сказали, вот слепота самая конечная же, да? И еще какие могут быть последствия? Последствия. Ну, самое страшное, конечно, это слепота или слабовидение. А так больше никаких. Не влияет на весь организм, только на зрение только влияет. Да, да. Хорошо, поняли. Ага. А вот человек сам сможет обнаружить у себя глаукому? Нет, к сожалению. Но если это не запущенные стадии, далеко зашедшие, то нет. Если в начальных стадиях, никак не обнаружить глаукому, потому что она бессимптомно протекает. Ага. А вот какие методы обследования тогда можно провести, чтобы выявить глаукому? Мы на этапе поликлиники в глазной больнице проводим основные как бы исследования. Это проверка остроты зрения, офтальмоскопия, это как бы специальный прибор, офтальмоскоп, с помощью которого создается хорошее освещение внутри глаза и тщательно обследуется зрительный нерв. При глаукоме он будет отличаться от нормального формой, цветом и некоторыми другими показателями. Еще один метод исследования – это проверка поля зрения. Как до этого уже говорили, этот метод называется периметрия. Он позволяет оценить наше боковое зрение, так как именно оно страдает в начальных стадиях при глаукоме. Также такие диагностические исследования, как проверка внутриглазного давления. Мы проводим суточную тонометрию. Суточная тонометрия – это когда замеряется давление утром рано и в течение дня. Обычно при глаукоме глазное давление, оно меняется, колеблется в сутках. В ночные часы и рано утром оно достигает максимальных значений, а днем оно обычно становится нормальным. Тогда приступы боли обычно выявляются тогда? В ночное время, в ночное вечернее, время. Да, в ночное. Когда глаз устанет. Да. Ага. Евгения Александровна, здравствуйте. У нас здесь в чате поступили вопросы. Спрашивает Сарглана. Здравствуйте. Если назначены капли, их надо всю жизнь капать? Да, если доктор назначает капли, которые эффективно снижают внутриглазное давление, то закапывание должно быть постоянным, потому что заболевание глаукома – это хроническое, медленно прогрессирующее
болезнь. Ага. Так, второй вопрос. Дина Данилова спрашивает. Здравствуйте. А чем опасен кератит? Больной ослепнет или можно избежать? Если, допустим, кератит в поверхностных слоях роговицы, кератит – это воспаление роговицы, то при обращении, своевременном обращении к врачу-офтальмологу, при назначении определенных лекарств, мазей, физиолечения, зрение можно восстановить. А если это повреждение глубоких слоев, стромы роговицы, то здесь уже сугубо индивидуально. Спасибо. Спасибо. И еще вроде мы по лечению уяснили же, да? Тогда перейдем к следующему вопросу. Какой режим труда и отдыха вы рекомендуете? Режим труда и отдыха очень влияет на течение заболевания. Как бы продолжительность сна должна быть не меньше 8 часов в сутки. То есть человек должен высыпаться. По положению, как находится человек в кровати, да, голова должна быть на возвышенном от туловища. То есть спать должен человек на больших подушках. И ни в коем случае не лицом вниз. Обычно при глаукоме рекомендуем спать строго на спине, либо на боку, но не лицом вниз. Также работа на близком расстоянии, такая как чтение, приготовление пищи, она должна выполняться при достаточном освещении. Если у человека глаукома, то, допустим, если человек увлекается чтением, желательно читать в дневное время, при естественном освещении, и редко пользоваться искусственным. Так. Ну, при глаукоме, да, нам нужно исключить прилив крови к голове, допустим. Надо помнить, что прилив крови к голове способствует подъему внутриглазного давления. По этим причинам не рекомендуем посещать баню, сауну, ходить под открытым солнцем с непокрытой головой. Вот. А так, в каждом конкретном случае режим корректируется врачом-офтальмологом в зависимости от общего состояния здоровья. А работа перед компьютером? Зрительные нагрузки возможны, но с перерывами. Каждые минут 30 перерыв, в течение которого можно делать гимнастику, отходить от экрана монитора, делать упражнения на аккомодацию. Это когда фиксируем взгляд на ближние точки и переводим на дальнюю. То есть зрительные нагрузки возможны, но с перерывами. Хорошо. И еще предпоследний вопрос. Нужно ли мне придерживаться диеты? Диета помогает при глаукоме? Безусловно. Правильное питание имеет существенное значение при глаукоме. Рекомендуется принимать пищу не реже 4 раз в сутки, лучше желательно в одно и то же время. Ужин не позднее, чем за 2 часа до сна. Очень полезны молочные продукты, а также овощи, фрукты в любом виде. Общее количество потребляемой вами в день жидкости, таких как вода, чай, супы, не должна превышать 1,5 литра. Причем лучше выпить 1,5 литра жидкости в сутки, принимая по полстакана через равное количество времени, чем литр, допустим, за 2 приема. То есть надо дробно принимать. Нужно исключить крепкий чай, кофе. Кофе повышает внутриглазное давление. И основное, да, как бы противопоказание – это употребление спиртных напитков. При употреблении спиртных напитков глазное давление поднимается в 2-3 раза, особенно на следующий день. А вот еще последний вопрос. Как записаться к вам в офтальмологическую клинику? Ну, у нас есть 2 способа записи. Это когда вас направляет врач-офтальмолог по месту жительства. Вы подходите с направлением. И электронно, через портал госуслуги. И вот еще поступил вопрос от наших читателей, слушателей. Инвалидам какие капли бесплатно выдают? Если да, то как их получить?
наверное, ага. Пациенты, которые состоят на диспансерном учете Мгм. у своих офтальмологов по месту жительства, они как бы должны получать капли бесплатно. Мгм. В перечень жизненно важных лекарственных препаратов включены не все капли, потому что капли дорогостоящие. В перечне есть капли такие, как тафлатан, это просто гландин, тимолол и дарзопт. Вот такие Мгм. основные гипотензивные. Мгм. Но здесь еще такой момент есть, да, что если вам выписали капли, отличающиеся вот от этих вышеперечисленных, то желательно капать те, которые выписал врач-офтальмолог. У нас обычно бывает так на практике. Допустим, приходят пациенты ко мне, я назначаю капли комбинированные, сильные, да. Мы проверяем здесь давление на каплях, давление снижается, процесс глаукомы как бы стабилизируется, человек уходит домой. Приходит по месту жительства, допустим, я выписала капли такие, как ксалоком. Ксалокома в перечне бесплатных лекарственных средств нет. И тут как бы доктор на участке, который работает, он говорит, ну вот у меня таких капель нет по бесплатному, но у меня есть другие капли, заменители. Вот если так предлагают другие бесплатные капли, да, которые, они не так эффективны, как те, что выписывали ранее, потому что мы не знаем, какое давление на этих каплях. А человек капает капли, заболевание у него прогрессирует, и как бы Эффекта приходит нету. потом через некоторое время, да, уже с ухудшением зрения. И вот еще, Евгения Александровна, еще один вопрос поступил. Наследственность по какой линии передается? Тоже интересный вопрос вот такой генетического уровня. Такого линии или по генетического мужской? уровня, ну, как бы обследований таких масштабных не проводилось, так как это Мгм. очень затратная генетическая Мгм. экспертиза. Поэтому здесь однозначного ответа не будет. Мгм. А сейчас вроде на этом вопросы у нас заканчиваются, да? Извините, добрый день, у меня возникает вопрос к Ага, Евгении пожалуйста. Александровне. Мгм. Добрый день, Евгения Александровна, меня зовут Данила Усхая. У меня Здравствуйте. вопрос по части глаукомы, поскольку я с детства тоже страдаю этим заболеванием, как бы тотально слепая практически. И в 2019 году я проходила у вас в больнице исследование на определение угла камеры, потому что я сомневалась в правильности подбора Мгм. капель немножко. И вот я прошла обследование, мне сделали, вот как называется, точно не скажу, УЗИ какого-то, ага. И Мгм. я случайно потеряла вот это заключение, где было написано по итогам. Я могу это где-то узнать в архивах у вас или в компьютере, может, или это нужно по новой проходить? К сожалению, УЗИ данные у нас не сохраняются в архиве. Вы можете подойти на прием, мы можем А вам выписка провести никак не сохраняется. снова. Выписка может сохраниться. В каком году были? В 19 году осенью. Там в выписке Осенью. тоже было все достаточно грамотно написано. Ну, могу посмотреть выписки. Но если не проблематично, было бы неплохо. Хорошо. Я тогда ваши данные запрошу у организаторов конференции Хорошо, и потом с обязательно вами передадим свяжемся. Евгении Александровне ваши данные Сахая. Спасибо за вопрос. И еще у кого какие вопросы? Можете сразу подключиться. Мгм. Тогда сейчас, наверное, проведем небольшой опрос, да? Галина Михайловна. Так, здравствуйте всем. На экране виден первый вопрос. Я буду озвучивать. Первый вопрос. Обратиться к врачу при остром приступе закрытоугольной глаукомы заставляет. Здесь можете выбрать несколько вариантов. Первый вариант – снижение остроты зрения. Второй – экзофтальм. Третий – выраженный болевой синдром. Четвертый вариант – отек век. Так, выбирайте.
можете несколько вариантов. Потом идете дальше. Так. Второй вопрос. Сущность глаукомы заключается в: первый – повышение внутриглазного давления, второй – специфической дистрофии и атрофии зрительно-нервных волокон, третье – гибели фоторецепторов. Тоже здесь выбираете один вариант и идете дальше. Нажимаете на «Дальше». Так, третий вопрос. Для предотвращения прогрессирования глаукомы в питании следует рекомендовать. Здесь тоже можете выбрать несколько вариантов. Первый – витамины группы В, витамины с антиоксидантными свойствами. Третье – лечебное голодание. Четвертое – продукты, богатые железом. Так, здесь тоже можете несколько вариантов выбрать и идете дальше. Четвертый вопрос. Лечение глаукомы начинается с: первое – терапии каплями, снижающими внутриглазное давление. Второе – ультразвуковой терапии. Третье – физиотерапии. Здесь выбираете один вариант ответа. Идете дальше. Последний вопрос. Для исследования гидродинамики глаза используют: первое – эластотонометрию, второе – тонографию, третье – тонометрию. И нажимаете кнопку «Принять». Так, проголосовало 10 человек из 13 человек. Ну, кажется, почти все, да, кроме организаторов. Завершить опрос. Сейчас будут виден результаты опроса. Так, на первый вопрос почти все правильно ответили. Выраженный болевой синдром и снижение остроты зрения. Молодцы. На второй вопрос правильный ответ будет: специфической дистрофии и атрофии зрительно-нервных волокон. Здесь только ответили 30% наших участников. Почти все ответили неправильно. Так, третий вопрос. Здесь у нас, посмотрим, да, почти все правильно ответили: витамины группы В и витамины с антиоксидантными свойствами. Четвертый вопрос все правильно ответили. И пятый вопрос – тонометрия. Все правильно ответили. Ага. Дорогие друзья, на этом наше мероприятие подходит к концу. Мы поблагодарим Евгению Александровну за участие и до следующих встреч. Ну, Общее фотографирование будем делать, да? Сделаем, да? Ага. Можете открыть, участники, пожалуйста, откройте видео. Сделаю скрин. Роман Романович, мы вас видим, Сахаю видим. Спасибо, Сахая. Ага. Делаю скрин. Угу. Все, спасибо. Всем спасибо. Угу. Евгений Александрович, прошу успехов в работе. Спасибо, обращайтесь, если что-то будет нужно, обращайтесь. Обязательно с вопросом Сахая мы к вам подойдем еще, напишем вам. Хорошо? Конечно. Всего хорошего. До свидания. До свидания.